слышно? С сети скажите мне. Ну, надеюсь, что меня хорошо слышно. Давайте начнем. Здравствуйте, привет всем. Меня зовут Геннадий Рустам. Я вам расскажу одну идею, как нужно менять мир к лучшему, то, что тебе не нравится, взять и изменить, и сделать так, чтобы тебе это нравилось и было всем хорошо. Вот. Но поскольку саму методику объяснять слишком долго, я объясню это всего лишь на двух кейсах. Следующий слайд, пожалуйста. Вот. Эти два кейса, они очень простые, и там ничего не сложного. Единственное, что нужно делать, это работать, придумать какие-то идеи и это реализовывать. Вот, например, первая проблема, мы слишком часто сидим в социальных сетях и часто бывает, что мы теряем время зря. И как это происходит? Мы открываем ВКонтакте и листаем ленту. Из этого полезного там мало, а вот бесполезного там всякие котики и так далее, и довольно-таки много. И вот этот просмотр ленты занимает слишком очень-очень много времени. Хотелось бы это оптимизировать. Как можно это оптимизировать? Можно это сделать следующим образом. Дело в том, что кроме бесполезных постов, есть такие полезные посты, к которым хочется возвращаться снова и снова. То есть их куда-нибудь сохранить в карман, а потом вернуться. Например, увидел полезную книжку, но знаешь, что ты ее сейчас не прочитаешь. Вот нужно это сохранить. Было бы прикольно такая кнопка «Сохранить ВКонтакте», и потом к ней можно вернуться. Другие люди могут сказать, что вроде как там есть закладки ВКонтакте, но есть с ними такая большая проблема, что все, что мы не лайкаем ВКонтакте, все попадает в эти закладки. И получается, все наши закладки превращаются в кучу хлама, из которого ничего нельзя рассортировать. То есть они по факту бесполезны. Вот. Что можно в таком случае сделать? Можно поискать какое-нибудь решение. У нас есть Google, у нас есть другие, там, Яндекс. Вот. Начинаешь искать, а решения нет никакого. И начинаешь думать, а что же делать в таком случае? А решение очень простое. Поскольку мы живем, скажем так, в социальном мире, то можно это сделать самому. Или в другом случае найти людей, которые это смогут сделать. Если ты умеешь это делать, то делай сам. Если не умеешь, то найди другого человека. Вот. Решение очень простое, и оно реализовалось очень просто в моем случае. Я нашел студентов, которые хотели научиться программировать. Я сам программист, и мои друзья-студенты, они говорят, а давайте мы научимся. Мы тогда взяли проект этот, и с нуля, без никаких знаний, просто научились и сделали следующий продукт. Следующий слайд. Вот. Мы 2 месяца работали и сделали сайт Lightning, который хранит полезную информацию. То есть ты сидишь ВКонтакте, скроллишь, находишь что-нибудь полезное, нажимаешь «Сохранить». Все, что ты не сохранил, попадает в Lightning. Туда, вот, лично я что там храню? Полезные книги, которые я читаю, когда у меня есть свободное время. Видео, которые мне хочется посмотреть, но сейчас нет времени, но я знаю, что это видео крутое, и ты просто рядом не стоял по стране с этим видео. И таким образом я трансформировал идею того, что я слишком много сижу ВКонтакте, на то, что я просто ВКонтакте читаю только полезное. Теперь у меня даже на телефоне нет приложения ВКонтакте, я просто захожу в Lightning и читаю то, что мне нужно. Это такая вот простая идея. А как же, например, зарабатывать деньги? Казалось бы, ВКонтакте существует для того, чтобы как-то еще зарабатывать деньги. Например, очень простой пример. ВКонтакте много людей хотят что-либо купить. Они часто пишут, мне это интересно, сколько стоит нам. Сколько стоит путевка и так далее. Следующий слайд, пожалуйста. Вот, и там, можно ли заказать что-либо и так далее. Людей таких много, а компании, которые вот следят ВКонтакте за такими пользователями, которые уже готовы купить, то есть они уже готовы нести деньги, главное, дай им товар, услугу, что-либо, а компании такие, которые за ними отслеживают, просто нет. Вот. Следовательно, сразу приходит идея.
сделать такого бота, который будет сканировать этих пользователей, а потом продавать нужному людям. Пожалуйста. Вот, то есть такой бот-хранитель, который будет следить за постами, за комментариями, за всякими обсуждениями и вычленять людей, которые хотят что-либо купить и продавать. Например, весь туризм сейчас в России живет на социальных сетях. То есть в социальных сетях люди покупают. Есть бренды, например, Резида Сулейман, Рималям, они ведут свои бренды, и люди идут к ним покупать. Вот. Таких людей, покупающих, нужно найти и потом вычленять. Каким образом это выглядит? Слайд, пожалуйста. Вот, соответственно, например, на примере путешествий. Есть паблики ВКонтакте, которые говорят, есть путешествие такое. Пользователи пишут, хочу купить, сколько это стоит. У нас специальный бот, который заходит на эти страницы, сканирует их и сохраняет свои комментарии. На основе этого создается заявка. Таким образом, ничего сложного, это просто, не знаю, работа программистом среднего звена там, 2 месяца, и за это время можно сделать очень простую задачу механику. Следующий слайд, пожалуйста. То есть, что мы сделали? Мы просто быстренько свояли маленький прототип, показали людям, люди сказали, о, круто, это нам действительно нужно. Мы нашли людей, которым это интересно, и более того, те же самые люди придумали 100, 500, 1000 идей, как это можно реализовать, как это можно использовать для себя, в своем бизнесе. То есть эти люди уже готовы были платить. Вот. Результатом стал сайт SMMpartisan.com, который был написан за 2 месяца. Следующий слайд. Вот. А как же на этом зарабатывать? Мы поняли, как помогать другим зарабатывать, а как же на этом зарабатывать себе? А зарабатывать очень просто. То есть нужно продавать ту же услугу тем же людям, при этом те люди будут готовы покупать, потому что им тоже выгодно. Это стратегия win-win. Вот. Основные, то есть сейчас уже пора закругляться, можно сделать следующие выводы. Первое, то есть придумывайте какие-нибудь идеи, записывайте идеи, придумывайте. Вот, интересно было бы сделать вот такое. Если вы это даже не умеете, вы найдете того человека, который это умеет делать. То есть любая возможность, любая идея, это нереализованная возможность, вот, подбирайте и делайте. Следующее, следующий слайд, пожалуйста. Делайте то, что полезно не только вам. То есть понятно, что то, что полезно вам, вы будете делать, потому что это вам же выгодно. Но если вы будете делать не только для себя, но и для других тоже, то это принесет пользу, и люди будут готовы вас благодарить. И очень важный пункт, никогда не ешьте в одиночку. То есть ищите людей, ищите знакомых, друзей, не знаю, если вы технарь, найдите маркетолога, если вы маркетолог, найдите технаря, если вы врач, найдите технаря и маркетолога тоже вместе что-нибудь интересное придумать. Но главное, нужно понимать, куда ты идешь, знать, кто тебе нужен, и, соответственно, с этими людьми общаться больше, и более того, не бояться рассказывать свои идеи. Это очень полезно. И самый главный, по факту, вопрос, следующий слайд, пожалуйста. Самое важное, для того, чтобы получить нужный результат, нужно работать. Тут очень важно 2 пункта. Нужен тебе результат и нужно работать. То есть ты можешь не работать и получить результат, но он будет не твой. То есть не нужен тебе. Но если ты для своего результата работаешь, то тот результат ты и получишь. И это самый важный пункт, который довольно-таки тяжело реализовать, но если ты хочешь этого, то это добьешься. У меня все. Если кто вопросы, то пишите мне на Twitter, Gmail и, пожалуйста, аплодисменты. Скажите, пожалуйста, последний, в следующем самом, да?
В последнее время вот частенько обращаются, что хотите заработать, вот то-то, там какие-то предложения и так далее. Это верить можно или нет? Так что как бы предлагают работу в интернете. Если вам грант предлагают, то, ну, во-первых, нужно уточнить, кому вы заработаете деньги. Сейчас чаще всего бывает, что вы заработаете деньги тем кто вам предлагает, ну, вряд ли себе. Конечно, там есть более-менее важные пункты, но чаще всего это лохотрон. Чаще всего. Спасибо. Спасибо. Всем добрый день еще раз. Питер на связи. Вот. Часто просят рассказать, как получилось так, потому что я работаю в компании, крупной компании, на определенной позиции. Во-первых, я там не считаю, что я какой-то там добился экстраординарного результата, да, есть определенные достижения, которые, может быть, кому-то кажется очень большими, но цель моего выступления была такая, так как очень много студентов, и прямо чем больше я работаю, тем я больше понимаю, что, к сожалению, очень многие в таком аморфном состоянии сна, да. То есть все хорошо, я учусь, там, просьбу родителей выполняю, и на этом можно закончить, да, больше ничего не нужно делать. А на самом деле возможности сейчас просто миллион, их нужно использовать, тут очень важно правильно подойти к распределению своего времени, правильно подойти к тем выборам, которые будут перед вами в вашей дальнейшей жизни, особенно у студентов, и не бояться делать эти правильные выборы, да, то есть не бояться совершать, делать шаг вперед и идти дальше. Есть такая пословица, которой я, наверное, следовал, до сих пор следую постоянно, что старайся знать все, иначе будешь невежлив во всем. Да? Это знать, стараться нужно, но нужно быть экспертом в какой-то одной области и добиваться лучшего результата, быть лучшим в этой области, да, для того, чтобы, во-первых, ты мог добиваться своих поставленных целей, во-вторых, быть для кого-то примером и, возможно, хоть чуть-чуть посодействовать тому, чтобы человек зашелся и двигаться вперед. Это следующий слайд. Скажем коротко о себе. Я закончил республиканский педагогический лицей. В Уфе до этого я учился 8 лет в Зеленском районе, в обычном деревне поселок Северный. И будучи еще школьником, я всегда думал, вот смотришь телевизор, думаешь, вот классно, люди подают такие вещи, что-то новое придумывают, делают. Вот по деревне сидим, и ничего не можем сделать. Да? У нас ни интернета, ни интернета нет, ни компьютеров не было, да, ни телефонов не было, ни планшетов не было. И так уж получилось, что там, в 9 классе я решил, что в деревне делать нечего, надо все-таки двигаться дальше. Сказал родителям, что я поеду учиться, и уехал учиться в Москву. После этого закончил авиационный университет и пошел работать в маркетинг. С 2004 года я работаю именно в сфере маркетинга, в телекоммуникациях. Были перерывы по дополнительному или набор, но в любом случае это одно направление по маркетингу. Так получилось, что именно в рамках своей карьеры я поработал и изучил 4 субъекта Российской Федерации. Начиналась моя карьера в Уфа, потом все по Волжье, да, я объехал все по Волжье, посмотрел, как там люди жили, как они думают, мыслят, как они работают, потому что каждый рынок на самом деле уникален. Потом получилось, что я 2 года прошел в Центральном федеральном округе, да, за исключением Москвы, 16 областей. Тоже удалось их всех объехать, посмотреть и руководить одним из макрорегионов, в котором получается подчинение, как примерно 2000 человек, и оборот у нас был несколько миллиардов. Да, и вот, когда ты получаешь вот эту махину, и тебе говорят, что нужно еще приносить какие-то прибыли не развалить, да, становится немножко страшно, но тем не менее это удается.
Следующее это была Москва, и сейчас это Северо-Западный федеральный округ. Осталось там Сибирь, Дальний Восток, куда желание не приехать. Вот. И в рамках своей работы я, наверное, 5 раз поменял презентацию информации. Получилось, что если брать миллион субъектов федерации, то за свою жизнь я сменил 5 мест проживания и там больше года. Что как складывалась карьера, и что мне в этом помогало, я тут в порядке, может быть, отметил вам ранжирование составил, да, что самое первое это не бояться. Не бояться не просто не бояться. Кто-то боится темноты, кто-то боится молнии, да, а не бояться сделать первый шаг, не бояться что-то начать делать, не бояться высказать какую-то мысль, не бояться быть там осмеянным, да, что вот скажут, что вот это глупая идея, да, не бояться каких-то идей двигать, не бояться говорить там на своем родном языке, да. Так получилось, что в поездках по Центральному федеральному округу, еще по другим регионам, я часто слышу, кто такие башкиры, да, и ты начинаешь объяснить, кто такие башкиры. Или, а Башкортостан это субъект Российской Федерации, или это что там страны СНГ, да, ты начинаешь объяснять, что географию желательно знать, что это субъект Российской Федерации, я являюсь гражданином Российской Федерации, да. Вот. Не бояться, может быть, браться за какие-то трудные задачи, которые никто не делает, да. То, что легко, это и так делается. Нужно брать то, что никто не хочет делать, добиваться результата, получать тот опыт, который ты не получишь в любом случае. Вот, наверное, там самая важная вещь, которая мне помогала двигаться, добиваться каких-то результатов. Второе, наверное, саморазвитие, да, это читать. То есть очень много читать, общаться с интересными людьми, делиться знаниями обязательно. Да, для меня там, например, есть цель такая некая, да, что есть люди, которые читают примерно 50-60 книг в год. У меня такая цель, к которой я стремлюсь, я хочу столько же книг прочитывать. Понятно, что там активно читаешь, но пока до них недалеко. Вот. Следующее – это оставаться самим собой, никогда не вступать в некие интриги, потому что, к сожалению, не только в правительстве есть интриги, но и в крупных корпорациях из-за позиций, из-за каких-то проектов всегда есть интриги и борьба. То есть всегда есть определенные влияния, которые тебе либо мешают, либо тебе помогают. И именно оставаться самим собой помогает им. И один из таких двигателей, как мне отец сказал, да, что помнишь, что ты из Башкирии, вот, на основании, на твоем примере другие люди будут понимать, кто такие башкиры, да, и когда ты приезжаешь там, в Центральный федеральный округ, в Воронежскую область, и люди даже не знают, что есть люди, как башкиры, ты начинаешь объяснять, показываешь нашу культуру, музыку, танцы, все остальное, они уже нормально относятся к этому языку, и приезжаешь, и с уважением относишься уже к башкирам, да, ты понимаешь, что ты вот эту задачу выполнил, то есть ты дал, объяснил другим людям, башкиры объяснил им, да, своим поведением, что это хорошие там, люди, добросовестные, хорошо работают, добиваются результата, да, и уже отношение к этой нации меняется, и нужно стараться ее довести. Да. Ну и, наверное, следующее, то, что помогало всегда, это, понятно, поддержка моей супруги, потому что если супруга меня не поддерживает, мы так часто не поддержали. Буквально, когда мы считали, сколько мы городов и сколько мест жительств поменяли, мы получились даже хуже, чем военные, потому что мы ездили очень много, сменили очень много квартир, сменили очень много городов и мест обитания, но это очень большой плюс, ты расширяешь свой кругозор, ты в массу несешь эти башкиры. Когда ты управляешь таким количеством людей, все это невольно все равно смотрят, несмотря на семью, на отношения, на информацию, и начинают их изучать. Вот. Тут такая короткая была презентация по времени, даже не успеваю, да? И что хотелось бы донести студентам? Может еще раз, Вот первое, это, наверное, на 3 пункта, я их специально проделаю, те вещи, которые вам помогут добиваться. Вот самое большое, я хотел бы до вас докричаться, любите всех, не бойтесь, читайте, развивайтесь и не бойтесь. У вас безумное количество возможностей. Наши ребята сегодня выступали, да, из Лондона, я думаю, молодцы, что вы поехали в олимпийские проекты. Общайтесь, не бойтесь, развивайтесь и становитесь лучше, становитесь, влияйте на окружение, которое рядом с вами, чтобы они тоже становились лучше и делали проекты. Сегодня Рустам тоже выступал, да, как идеи какого-то проекта. Не ленитесь, видите, что вы делаете, после будет спать мало, у вас не будет много времени на развлечения, вы нужно брать
меняться, менять других и что-то создавать. Только так мы сможем прийти к тому, что Башкирию будут знать, да, и приезжая за границу, мы будем слышать, что вот есть Башкортостан, есть Татарстан, какой национальный спецназ, а не просто, что есть просто Россия, да, что Россия не национальная. Что будет интересный проект, который сформирует какие-то рабочие места для тех, кто в Башкирии, для будущих поколений, и будет неким стимулом к развитию. Закончено слово. Башкортарам укол корректно, на самом деле проект. Читайте, развивайтесь. Надеюсь, какую-то пользу от выступления организации. Спасибо. Если есть вопросы, готов ответить, может быть, Эволюционный какой факультет закончил? маркетинг. Я получилось так, что в школе, когда учился, у нас с нефтяного университета был преподавательство, мы преподавали курс маркетинга. Вот я тогда решил, что я стану психологом, в этом направлении занимался. Поступил в школе, в университете и уже в карьере. Но так получается, что почему еще вот, может, с этой темой хотелось выступить, в группе компании МТС, там, на уровне моей позиции и чуть ниже, людей с русскими фамилиями нет. То есть получается, что и реально ты сталкиваешься с неким стеклянным потолком, сопротивлением даже, когда тебя не хотят назначать, они понимают твои заслуги, понимают твои компетенции, сильные стороны, но тебя не назначают, потому что у тебя фамилия не русская. И это на самом деле подсознательно человек сопротивляется этому вопросу, потому что когда ты двигаешься вперед, потом будет понятно, когда ты получаешь назначение в должности, меняешься. Так в карьере сложилось, что Центральный федеральный самое последнее место было в рейтинге регионов, 8 место, 8. Мне сказали, тебе повезло, падать уже нет. Все удивились, что из Башкирии к нам приехали, для руководства, я вышел через год на 2 место, уже по-другому не смотрят. Я знаю, что если в Башкирии будет, то может реально управлять большим макрорегионом, большим количеством регионов, не боится этого. На самом деле это не страшно. До сих пор, когда ты приезжаешь, не понимаешь, что Еще вопрос. Как преодолеть конфликт? ну, смотри, какой конфликт с собой или конфликт с кем? На самом деле, что такое конфликт? Да? Конфликт – это когда сталкиваются интересы разных людей. Вот если конфликт с кем-то, да, он хочет что-то, ты хочешь что-то. Часто конфликт перерастает в отстаивание своей позиции или в разрешении конфликта. Здесь надо грань. То есть нельзя неправильно в моем мнении отстаивать именно свою позицию, считать ее верной. Нужно смотреть ситуацию с двух сторон и выбрать правильное решение. Мы можем частично быть против себя. И еще один вопрос и вам, и Марина. Сейчас просто. Да, закончится. Очень интересная тема, просто вот... Я за 15 минут не расскажешь просто. Да, и вот мне очень интересно. И я думаю, вот для молодежи вот это просвещение, просто периодически нельзя просто вот так же собраться, такие вот